السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जिनकी आंखों पर पर्दे पड़े हों, जिन्होंने ये फैसला किया हो Азур говорит, कि हमने тем людям, на глазах которых завеса, и которые уже решили, что они не примут истину, не видна поддержка и помощь Всевышнего Аллаха, и не видны Его знамения. और अंबिया का इनकार करने वालों हमेशा Поведение тех людей, которые отрицают пророков, всегда было таким, что, видя их знамения, निशान они всегда их отрицают. कि हमें निशान दिखाओ. Всевышний Аллах закрывает их сердца для принятия истины по причине того, что они приступают пределы, и после этого они не могут принять истину. फिर वो सच्चाई को पा ही नहीं सकते. और बाज़ औक़ात नबी की ताईद में И иногда для поддержки пророка Всевышний Аллах делает их примером для предостережения. Противники Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, тоже были такими, что по причине их упрямства их глаза отвращались от знамений. बावजूद देखने के अपनी डिटाई की वजह से कोई निशान नजर नहीं आता था. И некоторые из этих больших противников потом стали примером для предостережения других. और फिर ऐसे आइमतुल कुफर बाज़ जैसे भी उन्होंने जो फिर Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказал о многих знамениях Всевышнего Аллаха, которые были явлены в его поддержку и уже исполнились. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी ताईद में अल्लाह ताला के बहुत से निशानात बताए कि ये पूरे हुए और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निशानात И он рассказал также и о знамениях святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в его поддержку, которые тоже уже исполнились. सरदारों ने Но эти религиозные лидеры не только сами не приняли эти доказательства его истинности, करते चले जा रहे हैं. но и ввели в заблуждение и продолжают вводить в заблуждение других. इन निशानों का जिक्र करते हुए Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказывая об этих знамениях в разных местах, привел знамения, подтверждающие истинность этой общины. Он привел те знамения, которые святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже назвал знамениями. कि हज़रत Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, упомянул о некоторых из этих знамениях. और बाज़ का जिक्र किया. В числе этих знамений были знамения затмения Солнца и Луны в месяц Рамадан. खसूफ का निशान है, यानी चांद और सूरज ग्रहण का निशान. Хазрат
обетованный Мессия мир ему сказал, что пока эти знамения не исполнились, कि जब तक ये निशान богословы читали хадисы о затмениях Луны и Солнца, लोग свидетельствующие о приходе обетованного Мессии Махди мир ему, но когда эти знамения исполнились не один, а два раза, первый раз в Индии, а второй раз в США, то именно те люди, которые просили явить эти знамения, обратились вспять. मुल्क में यानी हिंदुस्तान में Они не могли отрицать этих знамений, потому что это произошло, но их упрямство и бессовестность помешали им принять их. जो इस निशान को मांगते थे अपनी बात से फिर गए, निशान से इनकार नहीं कर सके क्योंकि वो तो जाहिर हो गया था, लेकिन डिटाई Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что один его друг рассказал, когда знамения затмения Солнца и Луны исполнились, то один человек по имени Малви Гулам Муртаза во время исполнения этих знамений с большой грустью и печалью сказал: कमर के वक्त «Сейчас мир впадет в заблуждение». यानी बड़े रंज और गम का इजहार करते हुए Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал о нем: «Разве он более сочувствующий миру, чем Аллах?» करो क्या वो खुदा ताला से बढ़कर В दुनिया поддержку обетованного Мессии мир ему было явлено много знамений. Это знамение чумы. मसीह की Также есть знамения о том, что будут прорыты каналы, и они являются также знамениями Корана. निशान भी है, कुरान करीम की पेशगोई है। Есть также знамения о появлении многих мест поселения. पहाड़ चीरे जाने के निशान भी हैं, Есть знамения о горах, अखबारात की о том, что они будут разрезаны. नई सवारियां हैं, गरज Есть знамения о распространении книг и газет и новых видов транспорта. Одним словом, есть много знамений, о которых рассказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने и о которых сообщено в Коране, и которых рассказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान फरमाते हैं Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал, что люди, निशाना вместо того, чтобы посмотреть на знамения и поддержку Всевышнего Аллаха, मसीह मौला выдвигают возражения лично против Хазрата обетованного Мессию, мир ему, и эти возражения являются мелкими, странными и смешными. फरमाते हैं कि हज़रत मसीह मौद ने Он также сказал: Хазрат обетованный Мессия мир ему привел много знамений Всевышнего Аллаха в свою поддержку, но пришли некоторые люди и сказали: этот человек не может быть обетованным Мессией мир ему, потому что у него फरमाते हैं कि आपने криво повязана чалма. मगर बात Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: सही तो Хазрат обетованный Мессия мир ему показал много чудес, но пришли некоторые люди и сказали: आपने आयत он не может правильно произнести букву Каф, как он может быть обетованным Мессией мир ему. के लिए Хазрат обетованный Мессия мир ему привел много аятов священного Корана в свою поддержку, но пришли люди, которые сказали: он сделал украшение для своей жены и мажет волосы маслом. न करो Как мы можем принять этого человека? Вот такого рода возражения они выдвигали. Затем Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: कोई निशान दिखाएं, не закрывайте свои глаза на знамения Всевышнего Аллаха. पहले निशान आज से तुमने को Многие люди приходили к обетованному Мессии мир ему и просили показать им पहले знамения. हजारों निशान आज से तुमने कोई फायदा Хазрат नहीं उठाया, обетованный Мессия мир ему отвечал им: और से किस तरह उठाओगे? разве вы уже получили пользу от предыдущих знамений, если просите еще знамений? किस्मत है। Если вы не получили пользу от тысячи предыдущих знамений, то как вы можете получить пользу от новых знамений? जो हर रोज पूरा होता है, Так что такие люди всегда остаются лишенными принятия истины, и это является их судьбой. तो इस्लाम फरमाते हैं Рассказывая об одном великом знамении, которое исполняется ежедневно, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: सिखाता है। в Барахине Ахмадия написано о том, इमाम फरमाता что है Всевышний Аллах научил меня одной молитве, неспослав ее в виде откровения: «Робби ля тазарни фардан ва анта хайруль और एक юарисин». То есть, не оставляй меня одним и создай общину. फरमाते हैं कि दूसरी जगह И этот перевод Хазрат обетованный Мессия мир ему сделал сам. में В другом месте Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит еще об одном откровении. Те средства и имущества, которые необходимы для приема гостей, тебе представит сам Всевышний Аллах, और एक रात и они будут приходить к тебе со всех сторон. और हर
Еще в одном месте сказано: «К тебе будут приходить гости всеми дорогами со всех сторон». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: прошло 26 лет с того времени, когда Хазрат обетованный Мессия мир ему пророчествовал об этом, и это исполняется во всем блеске даже сейчас. Это является пророчеством о развитии общины, и мы видим, что это пророчество исполняется во всем блеске и сегодня. Ежедневное развитие и рост имущества и количество членов общины является великолепным доказательством истинности обетованного Мессии мир ему, и это является знамением, но это знамение видно только тому, кто способен видеть. Слепые не могут увидеть этого. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые откровения Хазрата обетованного Мессии мир ему о средствах, которые приведут к развитию и победе общины. Хазрат обетованный реформатор повествует: Всевышний Аллах постоянно сообщал Хазрату обетованному Мессии мир ему о том, что ему и его общине тоже придется совершить такие же пожертвования, которые совершили общины и других пророков. Однажды Хазрат обетованный Мессия мир ему видел во сне, что он зашел в дом Низамуддин Сахиба. Хазур поясняет: под Низамуддином здесь имеется в виду система религии. И этот сон означает, что в конце концов Ахмадийская мусульманская община станет ведущей системой религии и превзойдет все другие системы мира. Инша Аллах Та'ала. Но как будет достигнуто это превосходство? В этой связи Хазрат обетованный реформатор сказал: мы войдем в этот дом, в систему религии, и путем Хазрата Хасана, да будет доволен им Аллах, и путем Хазрата Хусейна, да будет доволен им Аллах. Всем известно, что та победа, которую одержал Хазрат Хасан, да будет доволен им Аллах, он получил на пути примирения. А та победа, которую одержал Хазрат Хусейн, да будет доволен им Аллах, он достиг на пути мученичества. Так что Хазрату обетованному Мессии мир ему было сообщено, что община станет ведущей системой религии посредством примирения и любви и посредством жертвенности и мученичества. Если кто-то из нас думает, что община будет развиваться, не проявляя примирения и любви, то он ошибается. Если кто-то думает, что община будет развиваться, не совершая пожертвований и мученичества, то он тоже ошибается. Иногда нам понадобится проявлять стремление к примирению и миру, и иногда проявлять пример жертвенности Хазрата Хусейна, да будет доволен им Аллах. Это означает, что мы будем жертвовать собой, но не будем слушаться врага. Оба эти пути предопределены для нас. Для нас не предопределен только путь Мессии и не предопределен только путь Махди. И то, что нам предопределено, это срединный путь, по которому мы должны идти. Одну победу мы достигнем посредством примирения и любви, и другую победу мы достигнем путем жертвенности. И после этого община войдет в дом Низамуддина, в систему религии, и достигнет успеха. И сегодня мы видим пример следования по обоим этим путям членов Ахмадийской мусульманской общины. Мы распространяем послание о мире и примирении, и вместе с этим совершаем пожертвования ради религии. Еще в одном повествовании Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая о том же откровении о доме Низамуддина, который находится рядом с мечетью Мубарак, и в который мы войдем и путем Хазрата Хасана, и путем Хазрата Хусейна, да будет доволен им Аллах, сказал: люди были очень удивлены, не понимая, что означает это откровение. Я сам слышал от Хазрата обетованного Мессии мир ему его слова. Я не знаю, что это означает, но в определенное время все прояснится.
मिर्ज़ा निज़ामुद्दीन का मकान था। इसमें हम कुछ हंसने की Хазрат, से दाखिल हुए обетованный реформатор, और कुछ продолжает. हुसैनी तरीक से। Когда с обетованным Мессией बहुत लोग мир ему не हैरान थे было कि ни हम одного यहाँ पर होते человека, क्या он है। сказал: Всевышний हज़रत Аллах मौद फरमाते сообщил हैं कि мне, मैंने खुद твоя हज़रत साहब община से будет सुना है, развиваться так, हज़रत что मसीह другие अलैहिस्सलाम से, общины будут वो отставать от फरमाते нее हैं मालूम настолько, नहीं насколько сегодня कि इस кочевники इमाम का क्या отстают मतलब है, от развитых народов. लेकिन वक्त पर माने खुलते हैं। И мы ежедневно видим все новые и новые проявления हज़रत поддержки मुस्लिम मौद и फरमाते помощи हैं कि हज़रत Всевышнего मसीह Аллаха. अलैहिस्सलाम ने उस И, ज़माने में иншаллах Тала, जबकि если आपके будет साथ एक угодно भी आदमी ना Всевышнему था, Аллаху, फरमाया обязательно था कि खुदा наступит ताला тот ने मुझे день, खबर когда दी мы है увидим, что कि Ахмадийская तुम्हारी जमात इस мусульманская कदर община तरक्की получит करेगी такое развитие, कि बाकी अक़वाम что другие और दुनिया общины की по сравнению с нами इस तरह станут रह जाएंगी जिस तरह незначительными. आजकल पुरानी खाना Но для बदोश того, कौमें чтобы हैं। Всевышний Аллах показал нам это развитие, мы должны вдохнуть дух हम религии в себя и в своих जो потомков. रोज़ अल्लाह ताला की ताइदाद के नए से नए नज़ारे देखते हैं, Когда इंशाअल्लाह есть помощь и वो поддержка दिन भी Аллаха, ज़रूर आएगा тогда же जब ये оказывается и नज़ारे भी नज़र आएंगे противодействие. И और так हम происходит с общинами всех अपनी तरक्की пророков. करने वाले होंगे जमात अहमदिया, Но эти और противодействия दूसरे लोग никогда не создают страх, दूसरी कौमें बिल्कुल но становятся причиной जल्दी सीखती укрепления हैं। и развития लेकिन веры. हमें अपने अंदर भी और Несколько अपनी дней नस्लों के назад अंदर в भी Равве контртеррористическим दीन की подразделением полиции был खूब совершен हुई рейд है, на офисы общины Тахрик जिससे и हमें Джадид и अल्लाह ताला издательства ये Зияуль नज़ारे दिखाए Ислам, Свет Ислама, и जहाँ были арестованы 2 миссионера и ताइदाद हों, несколько служащих. वहाँ मुखालफतें भी होती हैं После этого और несколько हमेशा людей से из Раввы написали мне अम्बिया की письма, जमातों के साथ इस तरह होता है। и среди них есть и लेकिन женщины. Они ये написали: मुखालफतें мы не боимся हमें такого рода вещей, а напротив, когда мы बल्कि видим такие ईमान को события, они मजबूत करती становятся हैं, причиной развития ईमान нашей में веры. इजाफे का बायस बनती हैं। Мы будем бороться с этими चंद दिन हो проблемами गए и будем готовы मुल्कों пожертвовать में जो всем ради общины. तहरीक दफातर और जाउल इस्लाम प्रेस Это является тем духом, который должен быть у верующего человека, и это является और इसके проявлением тех खास чувств, इदारे которые желал в нас जो видеть Хазрат обетованный Мессия мир ему. काउंटर टेररिस्ट पुलिस कहलाती है, जो टेररिज्म के से लड़ने और उनके खात्मे के लिए बनाया गया है, उन्होंने रेड की और 2 मुरब्बियान और कुछ कारकुनान को पकड़ कर ले गए। इस पर रबा से बाद लोगों ने मुझे ख़त लिखा, जिनमें औरतें भी शामिल हैं, कि हम इन बातों से डरने वाले नहीं, Мы видим исполнение многих क्योंकि ईमान обещаний हमारे Всевышнего ईमान Аллаха, Его поддержку и помощь. मजबूत हैं और बेशक Противодействия оказывались и वाक़यात будут оказываться, और но हम बहुत मुश्किल несомненно, का что окончательная победа मुकाबला करेंगे принадлежит Хазрату обетованному Мессии мир ему. और कुर्बानी देंगे। Этим несчастным यही людям, वो которые रूह है приехали для совершения जो рейда, हमें निभानी кажется, चाहिए। что यही от वो बातें Ахмадийской हैं общины जिसके исходит बारे में страх и террор, हज़रत मसीह मौऊद потому что फरमाए мусульмане Ахмади बातें говорят: लोगों को करनी पड़ेंगी। создайте в своем сердце страх Божий अल्लाह и ताला के бойтесь वादे наказания Всевышнего और Аллаха. बेशुमार ताइदाद के नज़ारे हम देखते हैं। А противники возмущаются: यकीनन как могут आपने так जो говорить Ахмади? हज़रत मसीह मौऊद Они अलैहिस्सलाम से пугают तैयार нас बात की Аллахом, и поэтому никто не может быть большим террористом, чем मुखालफतें तो होती Ахмади. हैं Поэтому их надо схватить и уничтожить. और होंगी। Дай Всевышний Аллах им जैसे разум, आपने чтобы они देखा смогли कि понять जो हमला истину करने वाले रेड करने वाले и थे, спасли खुदा पर страну от रेड этих करने так वाले नज़ारे, называемых богословов, सबसे ज़्यादा खौफ которые в действительности और являются टेरर जो है वो террористами, अहमदियों की वजह से। распространяющими смуту в стране, и ни одна वो душа не находится в अहमदी безопасности от कहते них. हैं कि खुदा का खौफ पैदा करो दिल И में। дай Аллах мужество этому подразделению अल्लाह полиции, ताला की которое специально создано для борьбы с террористами, чтобы вместо того, чтобы арестовывать अल्लाह ताला мусульман से Ахмади, डराते हैं अहमदी। которые являются мирными ये гражданами, कहते हैं कि अल्लाह ताला соблюдающими законы कब्र своей से страны, они могли бороться и схватить बचो और этих इससे डरो террористов, от которых люди в стране और находятся в यहाँ मुझे नज़दीक опасности कि अहमदियत и हिफाजत которые शुरू से стараются ослабить ये сами हमको основы अल्लाह ताला से страны, डराते हैं। तो и इससे बड़ा чтобы они смогли मज़ीद бороться डर с और теми मुझे людьми, जो हमको которые पैदा होता обеими руками грабят страну. है। इसलिए इनको पकड़ो और इनको ख़त्म करो। Членам Ахмадийской अल्लाह ताला мусульманской हमें общины अल्लाह также ताला следует इनको молиться о अक़ल том, दे और чтобы इनको Всевышний दुरुस्त Аллах रहनुमाई защитил दे Пакистан и избавил страну और от मुल्क этих को притеснителей. और इन Что मौलवियों से касается совершения बचाए пожертвований, то члены जो Ахмадийской हकीकी общины टेररिस्ट हैं, продолжают жертвовать. जिन्होंने मुल्क में И फसाद дай फैलाया Аллах, чтобы эти пожертвования как можно быстрее принесли और कोई плоды. भी जान इन लोगों से महफूज नहीं है।
В Алжире представителями государственных органов также притесняются мусульмане Ахмади. Да защитит их Всевышний Аллах и дай Аллах им стойкости. Дай Аллах разум правительству этой страны, чтобы они смогли понять истину о членах Ахмадийской общины, которые являются мирными и законопослушными гражданами, и о которых ложно говорят, что они ведут пропаганду против правительства и создают смуту в стране. В то время как на самом деле ни в одной стране мира никакой мусульманин Ахмади не противодействует закону или правительству, а напротив является мирным гражданином, распространяющим любовь и братство. И если для этого нам понадобится совершать пожертвования, то мы будем жертвовать. Инша Аллах Тала, если будет угодно Всевышнему Аллаху. दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को महफूज रखे और इन जालिमों के चंगुल से बचाए। बाकी जहाँ तक कुर्बानियाँ हैं वो अहमदी देते रहेंगे और इन कुर्बानियों को अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला जल्द फल लगाएगा। इसी तरह अल्जीरिया में भी अहमदियों पर बड़ा जुल्म हो रहा है हुकूमत की तरफ से। अल्लाह ताला उनको भी महफूज रखे और उनको भी सबात कदम अता फरमाए। वहाँ की हुकूमत को भी अकल दे कि वो भी इन अहमदियों की हकीकत को समझने वाले हों, जो पुरअमन और कानून के पाबंद हैं। इल्ज़ाम लगाया जाता है कि अहमदी हुकूमत के खिलाफ साजिश कर रहे हैं या फसाद पैदा करना चाहते हैं। А теперь я возвращаюсь к повествованию Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, который сказал: «Самое большое противодействие оказывают близкие родственники. Есть пенджабская поговорка: «От близкого родственника заберу в любом случае, чтобы не дать другому». То есть самое большое противодействие оказывают близкие родственники, потому что они не могут вынести того, что один из них получил уважение и почет. Те родственники Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которые боролись с ним до конца за каждый кусочек земли, могут ли они вынести то, что к нему приходит весь мир? Поэтому они прилагают все свои усилия для того, чтобы сделать его беспомощным. И когда все их усилия оказываются тщетными, и они не могут ничего сделать, то они любым способом стараются проявить свою зависть. Хазрат, первый халиф Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, рассказал мне, что когда один богатый человек в Шахапуре получил титул Бахадур-хан, то одна бедная женщина назвала своего сына Бахадур-хан. Ее спросили: «Почему ты так назвала своего сына?» Она ответила: «Я не знаю, кем станет мой сын, когда он вырастет, но когда люди будут называть того моего родственника Бахадур-ханом, они будут называть этим именем и моего сына». Хазур поясняет: вот таким образом поступают те люди, которые не могут ничего делать. В этой связи Хазрат Обетованный Реформатор также рассказал, что когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему сообщил о своих притязаниях, то один человек из числа его родственников тоже объявил себя имамом. Хазур поясняет: один из близких родственников Обетованного Мессии мир ему сказал: «Мирза Сахиб объявил о своем притязании, поэтому мне тоже надо объявить о моем притязании». Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, привел одну поговорку на языке фарси: «Человек может видеть настолько далеко, насколько ему позволяет его мужество и его воображение». Хазрат Обетованный Реформатор продолжает: Хазрат Обетованный Мессия мир ему притязал на то, что он ниспослан в качестве справедливого судьи для всего мира, и следовать за ним является обязательным не только для бедных людей, но и для королей. А что касается дела его близкого родственника, то оно подобно делу той женщины, которая только назвала своего сына Бахадур-ханом. Хазур поясняет: родственник, который притязал на то, что он является имамом, объявил себя имамом мусорщиков. И с другой стороны, Хазрат Обетованный Мессия мир ему притязал и даже написал, что принять его является обязательным также
दूसरे जो и ऋषि меня थे для королевы होने Англии. वाली बात थी। И он написал об этом письмо королеве того времени и отправил его ей. तो चूड़ों का इमाम होने का दावा Мужество человека, который претендовал на то, что он является имамом мусорщиков, и состояние его общины было таким, पाकिस्तान पर भी फर्ज है что когда пришла полиция и спросила у него, «Ты притязал на это?», то он все отрицал и сказал, «Я не притязал на это, кто-то сказал вам неправду». चूड़ों का इमाम होने का दावा करने वाले की दलेरी Так что самое большое противодействие оказывается близкими यहाँ родственниками. आकर जब थानेदार ने И उससे когда पूछा эти родственники становятся कि क्या तुमने दावा दी противниками, है то они оказывают очень сильное противодействие и стараются нанести ущерб любым способом. तो शराकत वालों की सबसे बड़ी Затем Хазрат Абитаван Реформатор рассказал, और खासतौर मुखालफिन जो у нас есть много родственников, которые отдалились от нас из-за Ахмадията, и причина этого не в том, что мы не хотим с ними встречаться, а напротив, это они не хотят с нами встречаться. फरमाते हैं कि हमारे दर्जनों ऐसे Наша тетя, которая потом стала мусульманкой Ахмади, ругала нас плохими словами. कि हम И я помню, что однажды, когда я поднимался по лестнице, बल्कि इस वास्ते она посмотрела на меня и несколько раз повторила, हमें अपने «Какой ворон, такой и вороненок». हमारी ताई से Она повторила эту поговорку столько раз, что я запомнил ее. बाद में Когда я пришел домой и спросил, что это означает, कहती थी то мне сказали, что это означает, что ты являешься таким же плохим, как твой отец. मेरी उम्र 6-7 साल की होगी मैं Хазрат Абидаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, продолжает, बार ये कहना शुरू किया в Кадьяне Хазрату Абидавану Мессимирому был объявлен бойкот и отказались работать в его доме. हो गया Гончарам запретили изготавливать для них посуду, мусорщикам убирать мусор. Родной брат Абитаванова Мессимирому, жена его брата, другие родственники и двоюродный брат Аришер причиняли ему боль. फतेह कादियान में Однажды из Гуджрата пришли 7 братьев. Они пришли со стороны сада, काम करने से который принадлежал Хазрату Абитаванову Мессимирому, чтобы посмотреть этот сад. रोका गया हमारे По дороге они увидели одного нашего родственника, который работал в саду. इस्लाम की Он спросил у них, «Откуда вы и для чего вы приехали?» हत्ता कि आपके मामूजाद Они сказали, अली शेर «Мы приехали из Гуджрата, чтобы встретиться с Хазратом Абитаваном Мессимирому». फरमाते हैं एक दफा गुजरात के इलाके के कुछ दोस्त Он сказал, सात भाई थे «Послушайте, я являюсь его двоюродным братом, и я знаю, что он такой-то и такой-то». गए कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब Один из этих братьев, который был к нему ближе всех, अलैहिस्सलाम को बात схватил его и позвал других своих братьев. और फरमाते हैं रास्ते Этот наш родственник испугался. बागीचा А этот мусульманин Ахмади сказал ему, उन्होंने उनसे दरियाफ्त किया कहाँ से «Я не буду тебя бить, और क्यों आए потому что ты родственник Абитаванова Мессимирому. ये जो लोग मेहमान Но я хочу показать твое лицо своим братьям, के गुजरात से потому что мы всегда слышали, что сатана невидим, लिए आए हैं но сегодня мы увидели, как он выглядит. मैं उनके मामू का लड़का हूँ और मैं खूब जानता हूँ ये ऐसे हैं और वैसे हैं इनमें से Далее Хазрат Абитаван Реформатор рассказывает, Хазрату Абитавану Мессимирому было сообщено, भाइयों को बाकियों что кроме тебя, твоей семьи и их потомков, पर वो शख्स у всех других родственников будут пресечены корни. मैं तुम्हें मारता नहीं क्योंकि तुम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के Были противодействия Абитаванову Мессимирому и происходили многие другие вещи, क्योंकि हमने но Всевышний Аллах поддержал его и сказал, शैतान नजर नहीं आता будет продолжаться только твой род, а корни всех других родственников будут пресечены. फिर आप फरमाते हैं Так и произошло. मसीह अलैहिस्सलाम को Сейчас из этой семьи остались только те люди, которые приняли Ахмадият, खानदान की नस्लें а у всех остальных были пресечены корни. मुखालफतें हुई सब कुछ हुआ В то время, когда Хазрат Абитавана Мессимирому объявил о своем притязании, в этой семье было около 70 мужчин. ये सब मुनक़ते हो जाएंगे Но кроме тех людей, которые являются физическими или духовными потомками Абитаванова Мессимирому, जो सिलसिला не осталось ни одного из потомков этих 70 мужчин. की नस्लें मुनक़ते हो गई जिस Хотя они приложили इस्लाम ने दावा किया все свои усилия для того, чтобы уничтожить Абитаванова Мессимирому, но результатом этого стало то, что они уничтожили самих себя, и их корни были пресечены. इन 70 में से Это тоже является одним из знамений Абитаванова Мессимирому. हज़रत साहब का नाम मिटा Затем, рассказывая о событии принесения баята обета верности его тетей, तरफ से पूरा जोर Хазрат Абитаван Реформатор рассказал, क्या हुआ некоторые пророчества и знамения на первый взгляд кажутся малозначащими, हो गई но те люди, которые размышляют над ними, узнают, что в них есть много такого, что увеличивает в вере. फिर
ताई साहिबा की बैत का Есть वाक़या одно откровение Хазрата Обетованного Мессии мир ему, о котором я узнал только вчера. И хотя оно относится к одному человеку и его положению, कैफियत पर गौर करने но в нем содержится много других बातें пророчеств. ऐसी होती हैं जिनसे ईमान में Многие люди сказали мне, что они уже давно знали об этом пророчестве, но я узнал о нем только вчера. И вчера на похоронах моей тети Хазрат шейх Якуб Али Ирфани Сахиб сказал, что есть одно старое откровение Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Пришла тетя. कई एक दोस्तों ने बताया В этом откровении имеется в виду тетя Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах. Хазур поясняет, то есть жена старшего брата Хазрата Обетованного Мессии мир ему. साहब ने बताया Обетованный Реформатор продолжает, पुराना इल्हाम है тогда было непонятно значение этого откровения, но первым его значением является то, что та женщина, которая придет, является моей тетей. Слово «придет» можно понять по-разному. कि इल्हाम पुराना इल्हाम Во-вторых, это можно понять, что она просто придет, भी बताते हैं а во-вторых, что она придет в общину. नहीं आते थे Если принять вариант, что просто придет, то это не может являться пророчеством, потому что родственники обычно приходят друг к другу. ये हो सकते हैं कि कोई ऐसी औरत जिसका रिश्ता Тетей у нас даже старшие люди называли невестку Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то есть жену его старшего брата. पास आना ही И те люди, которые прочитали книги общины, знают, что во время ниспослания пророчества относительно Мухаммади Бегам, हमारे यहाँ тетя была сильной противницей Обетованного Мессии мир ему. Поскольку она была старшей в семье, и это пророчество было ее племяннице, то она, будучи лидером этой семьи, препятствовала исполнению этого пророчества, считая его позором для своей семьи. कि मोहम्मदी И она считала это своим долгом. Хазрат Обетованный Реформатор рассказал, по мнению женщины и старшей женщины в семье, почет и уважение к семье считается важнее всех религиозных вопросов, и даже политических и всех других вопросов. खानदान की लीडर के लिहाज से В то время притязание Хазрата Обетованного Мессии мир ему о том, что он является Мессией, не являлось для нее настолько важным, как уважение к ее семье. और उनके नजदीक इनका अहम По возрасту она была старшая Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и обычно старшим бывает трудно подчиниться младшим. बड़ी औरत И кроме этого, Хазрат Обетованный Мессия мир ему не взял своей доли из наследства, सियासियात и по этой причине ему приносили пищу из ее дома. ले जाता है По этой причине она считала себя благодетельницей Обетованного Мессии мир ему. उनके नजदीक Это качество присуще женщинам, इस कदर अहम поэтому она считала Хазрата Обетованного Мессии мир ему своим подчиненным. और यूं भी Она не думала о том, что он отказался от своей доли наследства, а думала о том, что она обеспечивает его пищей, и поэтому она считала его своим подчиненным, वगैरह में हिस्सा भी नहीं а себя его благодетельницей. जायदाद में हिस्सा नहीं लिया था Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал в своем стихотворении на арабском языке: ताई के घर से जाता था «Было время, когда я жил, питаясь остатками हज़रत मसीह пищи других людей. उसे ना समझती थी Но сейчас Всевышний Аллах даровал мне такое величие, что тысячи людей питаются с моего стола». इस्लाम को В этом стихотворении содержится намек на то, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему не имел своей собственности, а оставил ее у брата. Тогда у него не было желания владеть этой собственностью. И отец Обетованного Мессии мир ему тоже говорил, что он не может распоряжаться собственностью. शेर में फरमाते हैं Поэтому, видя эту ситуацию, которая была внутри семьи, трудно было представить, что она примет Ахмадият. Хазур поясняет, она приняла Ахмадият позже. कि एक जमाना Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорит, औकात करता था и это не из-за того, что у Обетованного Мессии мир ему не было доказательств, или по религиозным причинам, शेर होता а по причине того положения в семье, о котором рассказано выше. वाकई की तरफ भी इशारा है И поскольку, по ее мнению, положение ее и Обетованного Мессии были похожи на положение хозяина и слуги, और आप Хазру поясняет, इसके संभाल то есть тетя считала себя хозяйкой, а Хазрата Обетованного Мессии мир ему своим подчиненным. ये जायदाद नहीं संभाल सकेगा बस Хазрат Обетованный Реформатор продолжает, она считала его бедным и бездельником, который ест хлеб. बाद में मान ले आई थी Видя такое положение, она никогда не могла позволить, чтобы Обетованный Мессия мир ему женился на дочери ее сестры. के खानदानी लिहाज से Поскольку она была старшей в семье, поэтому она была самой большой противницей Обетованного Мессии мир ему. नौकर की थी यानी ताई В это время Обетованному Мессии мир ему оказывалось сильное противодействие. बिल्ला नौकर समझती थी
Родственники перестали с ним встречаться, и обетованный Мессия мир ему тоже с ними не встречался. И противодействие семьи было таким, что наша мама, Хазрат Амаджан, рассказала нам, в семье обетованного Мессии мир ему была одна женщина старшего возраста, которая причитала: «Никто не дает нам видеться с сыном Чарах Биби», то есть с обетованным Мессией мир ему. Они отделили Хазрата обетованного Мессии мир ему, как отделяет воров и грабителей, потому что считали, что Хазрат обетованный Мессия мир ему опозорил семью. И видя всю эту ситуацию, невозможно было представить, что тетя станет мусульманкой Ахмади. Сердце человека может измениться, но надо посмотреть на то, какие были обстоятельства. В это время обетованного Мессии мир ему было ниспослано откровение, пришла тетя. Она была невесткой Хазрата обетованного Мессии мир ему, сестрой его старшего брата, поэтому эти слова означают, что она примет Ахмадият и принесет обет верности тогда, когда она будет являться тетей тому человеку, которому она принесет обет верности. Если бы значением этого откровения было то, что она примет Ахмадият во время Хазрата обетованного Мессии мир ему, то в откровении было бы слово «невестка». Если бы имелось в виду, что она принесет обет верности во время первого халифа обетованного Мессии мир ему, то слова откровения были бы следующими: «Пришла одна женщина из семьи обетованного Мессии мир ему», но слово «тетя» в нем указывает на то, что она примет Ахмадият, когда сын Хазрата обетованного Мессии мир ему станет халифом общины. И если бы никому из детей обетованного Мессии мир ему не было бы предопределено стать халифом, то слово «тетя» было бы бессмысленным. А затем Хазрат обетованный реформатор рассказал, в этом откровении есть 3 основных пророчества. Первое – это пророчество о том, что из числа потомков обетованного Мессии мир ему будет халиф времени. Второе – это пророчество о том, что тетя вступит в общину. Третье пророчество относится к возрасту тети. Поскольку обетованный Мессия мир ему, которому в то время было почти 70 лет, пророчествовал о женщине, которая в то время была старше его по возрасту, что она будет жить и принесет обет верности халифу времени, который будет одним из его сыновей. Дожить до такого большого возраста является большим делом. Человеческий разум даже о молодом человеке не может сказать, что он проживет до такого-то времени. А кто может сказать это о пожилом человеке? Эта тетя умерла где-то в 1927 году. Так что это, то есть принесение ею обета верности и принесение его в мое время, во время моего халифата, является большим знамением, как и то, что один из сыновей Хазрата обетованного Мессии мир ему стал халифом. Одним словом, в этих 2 словах откровения содержится много пророчеств. Затем Хазрат обетованный реформатор рассказал о том, что после того, как тетя стала мусульманкой Ахмади, она вступила в систему васият, систему завещаний. И это тоже имеет свою предысторию. Глядя на те обычаи и чувства, которые существуют в старых семьях, становится понятным, что это является очень большим изменением, что тетя, после того, как она принесла обет верности, вступила в систему васият. Раньше она была против того, чтобы обетованный Мессия, мир ему, был похоронен на семейском кладбище, и она отправила сообщение, что вместо семейного кладбища он должен быть похоронен на другом кладбище, потому что это будет позором для семьи. И потом она несколько лет оставалась при своем мнении. Но затем ее состояние изменилось и стало таким, что она сама вступила в систему васията и была похоронена на кладбище Бахишти-Макбара. Для разумного человека это является очень большим знамением. На первый взгляд это кажется обычной вещью, относящейся к одному человеку. Но в действительности доказательство истинности этого знамения имеет много аспектов. Хазур поясняет, несмотря на ее противодействие обетованному Мессии мир ему и тому, чтобы он был похоронен на семейном кладбище, она сама вступила в систему васият и была похоронена на Бахишти-Макбара. А затем, рассказывая о путешествии обетованного Мессии мир ему в Дели, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: человек, уповающий на Аллаха, не может думать о делах Бога, что они не принесут результата. Хазур поясняет, если человек уповает на Аллаха, то он,
несомненно, думает о том, что Всевышний Аллах обязательно приведет к положительному результату в этих делах. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает, когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему совершил путешествие в Дели, я был маленьким. Хазур объясняет, он говорит это во время своего выступления в Дели. Хазрат Обетованный Реформатор продолжает. Хазрат Обетованный Мессия мир ему приехал в Дели и после посещения могил святых людей сказал, «Я молюсь о том, чтобы души этих святых людей воспылали страстным желанием, чтобы их потомки не были лишены того света, который Всевышний Аллах ниспослал для их наставления. Несомненно, наступит такой день, когда Всевышний Аллах раскроет их сердца, и они примут истину». Затем Хазрат Обетованный Реформатор рассказал, хотя в то время я был маленьким, но я до сих пор ощущаю то влияние, которое эта речь Хазрата Обетованного Мессии мир ему оказала на мое сердце. Так что если местная община здесь, в Дели, хочет видеть благие результаты своих усилий, то им следует уповать на Всевышнего Аллаха. И несомненно, что наступит такой день, когда то, что хочет установить Всевышний Аллах, обязательно будет установлено. Хазур поясняет, Хазрат Обетованный Реформатор сказал это в ответ на одну речь общины Дели, так что и сегодня обязанностью общины Дели является то, чтобы они с мудростью распространяли послание Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Сейчас, машаллах, с помощью книжных выставок ускорилась работа по проповедованию. Но оказывается противодействие со стороны мусульман, поэтому необходимо, чтобы до них было донесено послание общины. И вместе со всем этим, самым важным является то, чтобы уделялось особое внимание мольбам. В этой связи Хазрат Обетованный Реформатор рассказал об одном видении Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в котором Хазрат Обетованный Мессия мир ему видел выкопанные арыки, в которых лежат бараны. И за каждым бараном стоял мясник, который держал наготове нож в руке и смотрел на небо, словно он ждал приказа. Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал, в это время я проходил рядом с ними и сказал, «Не обращал бы на вас внимания, владыка мой, если бы не мольба ваша». И они сразу зарезали этих баранов, которые забились в предсмертных конвульсиях. И эти мясники сказали им, «Вы не имеете никакой ценности, вы только бараны, жующие грязь». Хазрат Обетованный Реформатор сказал, что в эти дни 70 тысяч человек умерли от диареи. Так что если кто-то не обращает внимания на приход пророка от Аллаха, то Всевышний Аллах тоже не обращает на него внимания, и дела Всевышнего Аллаха не прекращаются. Христианство развивалось в течение 300 лет после смерти Хазрата Исы, мир ему. Но если посмотреть на наше положение, то станет ясно, что Ахмадият развивается гораздо быстрее, чем община Хазрата Исы, мир ему. Будь это пакистанские муллы, религиозные лидеры или мирские державы, в глазах Аллаха они не имеют никакого значения. Они подобны этим баранам, и они не могут стать препятствием в развитии ахмадийской общины. Но для этого нам не следует уповать только на миссионеров, что только они будут проповедовать Ахмадият. Если мы хотим стать участниками этого развития, то мы должны обратить свое внимание на молитву, и мы должны развиваться в духовности и должны укреплять свою связь с Аллахом. Это является теми вещами, которые прекратят противодействие Ахмадияту и сделают нас участниками в развитии Ахмадията. Да наделит нас Всевышний Аллах таким статусом. После джума намаза я проведу молитву Джаназа Гаиб, заупокойную молитву в отсутствии тела покойного, уважаемого Софни Зафара Ахмада Сахиба, миссионера из Индонезии. Он умер от инсульта в возрасте 71 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он родился 18 августа 1945 года в Паданг на острове Суматра. Его отец Зейни Далал Сахиб принес обет верности на руке Хазрата Обетованного Реформатора в 1923 году. И вместе с двумя молодыми людьми он открыл центр общины по проповедованию на островах Суматра и Ява. Его отец, Софни Сахиб, был одним из первых миссионеров общины в Индонезии.
У Зейна и Далат Сахиба было 3 сына. Один из них, Софни Зафар Ахмад Сахиб, посвятил свою жизнь служению общине, и он отправил его в Рабу для получения образования. Он отправился в Рабу 17 июня 1963 года и жил там почти 11 лет. Учился в Ахмадийском университете и в 1974 году завершил учебу и вернулся обратно в Индонезию. Первым местом, в которое его отправили в качестве миссионера, был город Калимантан. После этого он был назначен региональным миссионером на Западной Яве и затем служил в качестве регионального амира. Потом он получил возможность служить в провинциях Восточная Ява и Папуа. С 1975 до 1987 годы он работал в Джамби. С 1987 по 1991 годы он был региональным миссионером в Северной Суматре. С 1991 по 1997 годы он получил возможность преподавать юриспруденцию в Ахмадийском университете в Индонезии. И в этот же период он был ответственным за воспитание новообращенных мусульман Ахмади. С 1997 по 2001 годы он был региональным миссионером в Лампонге. Посредством него в разных местах Индонезии создавались общины, были построены мечети и миссионерские центры. Он получил возможность написать 4 книги на индонезийском языке: «Философия заката», «Пожертвование на пути Аллаха», «Джаназа», «Значение джихада в исламе». В 2001 году он вышел на пенсию. Некоторое время он болел разными болезнями. Он имел очень тесную связь с Ахмадийским халифатом и любил его. Его отношение к Ахмадияту отличалось глубоким пониманием, и он всегда повиновался халифу времени. Он был очень искренним и самозабвенным служителем общины. Кроме своей жены, он оставил 1 дочь и 2 сыновей. Дай Аллах, чтобы они всегда были связаны с Ахмадийским халифатом и всегда развивались в доброте и проявляли преданность общине, и он сделал их практикующими мусульманами Ахмади. खुदा ताला की राह में कुर्बानी, जनाजा, इस्लाम में जहाद के मानी, ये 4 किताबें आपने लिखी। 2001 में आप रिटायर हुए। कुछ अर्सों से आप मुख्तलिफ अवार्ड में मुब्तला थे। खिलाफत से आपका बड़ा कामिल वफा और प्यार का ताल्लुक़ था, बड़ा गहरा इताअत का ताल्लुक़ था, बड़े मुखलिस और फ़िदाई ख़ादम सिलसिला थे। इनके उस्मानगान में अहलिया के अलावा 1 बेटी और 2 बेटे हैं। अल्लाह ताला इन सबको भी अहमियत पर कायम रखे और अपने बाप की तरह लेकिन में बढ़ने और वफा का इजहार करने की तौफीक अता फरमाए और एक अमली अहमदी बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر